Сейчас обсуждение любой темы из коммунистической эпохи автоматически может сделать из вас либо достойного сына своего отечества, либо же агента западного влияния. Все зависит от вашего отношения к Советскому Союзу и событиям, имевшим место в годы его существования. Если какие-то темы типа победы в войне над нацистами обычно объединяют бывших соотечественников, то есть эпизоды из совместной жизни, что лучше публично не обсуждать. Одним из таких является голод в Казахстане, унесший жизни от 1 до 2 миллионов человек, что по самым смелым оценкам может составлять до половины от всей численности казахов на тот момент. В этом видео мы поднимем более 2 десятков документов, и из них вы узнаете, был ли этот голод искусственным или же все дело в засухе, кто несет ответственность за погибших, местные казахские элиты или же все было по указанию Сталина. И главное, была ли это попытка уничтожить именно казахов как нацию? Обязательно оставайтесь до конца, чтобы узнать все детали. Если вам по душе моя деятельность, не забывайте о лайках, комментах и подписке на канал. Все это поможет большему количеству людей найти это видео. Также вы можете оказать финансовую помощь по ссылке в описании. А мы начинаем. В 1917 году было положено начало одному из самых печальных эпизодов 20 века. Из-за сложившегося вакуума власти большевики и Белое движение пытались силой добиться своих политических целей в угасающем российском государстве. Точное количество жизней людей, ставших ценою за смену идеологии, по сей день неизвестно, но считается, что от 7 до 12 миллионов человек погибли по ходу боевых действий, а также от голода и болезней. Мы настолько легкомысленно сейчас относимся к подобным большим числам, что если нам назовут логически складное и удобное объяснение, нам этого будет достаточно. Нет нужды вдаваться в детали. В советскую эпоху так и поступили, всю вину возложили на Белое движение и их западных союзников. Как известно, война все спишет. Но с окончанием боевых действий не закончился голод. В советских учебниках его часто объясняли засухой, нехваткой мужчин для жатвы, неплодовитой почвой и так далее. Но одним из основных, а может и главным поводом для многомиллионного голода являлась советская политика, известная нам сегодня как военный коммунизм. Суть его заключалась в том, что под лозунгами освобождения людей от гнета все движимое и недвижимое имущество становилось собственностью общего достояния, но по факту коммунистической власти Советов. С этого момента у вас могли отнять домашнюю скотину, дом и даже жизнь, если это было необходимо для нужд общества. А вот какие у общества существовали нужды, постановлял только Высший комитет, ЦК, находящийся в Москве. Голод на Поволжье, в Украине и Казахстане унес жизни нескольких миллионов людей. Тогда все отнеслись с пониманием, ведь до этого 5 лет шла война, был полнейший хаос, отсутствовала единая система власти. Потом началась известная всем новая экономическая политика – НЭП. С виду все выглядело так, будто потенциал Советского Союза увеличивается по экспоненциальной каждый месяц. Вводятся 5-летние планы, возводятся такие чудеса техники, как Днепрогэс и Беломорско-Балтийский канал. Гудят заводы и комбинаты. Но за чей счет банкет? Обычно, когда хвалят Сталина или Советский Союз за ликвидацию отсталости экономики, не упоминают, за счет чего это удалось осуществить. Сегодня мы осветим один из подобных эпизодов. Как я упоминал выше, люди массово голодали еще в начале 20-х, но тогда все объяснили войной и ее последствиями. Спустя 10 лет, в годы масштабного подъема экономического потенциала, после окончания успешного 5-летнего плана, случилось то, что позже назовут Великим голодом. Он унес жизни до 10 миллионов человек, основные земли, охваченные бедствием, находились в Казахстане, Украине и на Кубани. Считается, что в относительных величинах больше всего погибло казахов. Но как же так получилось, что в годы показного благополучия, когда считалось, что Советский Союз вот-вот догонит Запад, миллионы его жителей буквально погибали от голода? Давайте отмотаем немного назад.
Начиная с 17 века казахские степи заселяются сначала казаками, а вслед за ними и остальными колонистами. К началу 20 века все больше ощущается нехватка земельных наделов, а потому казахи вынуждены покидать свои владения. Особенность местности здесь такова, что чем дальше на юг, тем более пустынные места, а значит хуже почва. Земли, занимаемые кочевьями, и все принадлежности сих земель, а в том числе и леса, признаются государственной собственностью. Каждый кочевник имеет право на участке, отведенном в его пользование для зимового стойбища, обрабатывать землю, разводить сады, огороды и рощи, и возводить жилые и хозяйственные постройки. Свод законов Российской империи, 1892 год. Казахские земли стали собственностью колонистов, а каждому казаху выделили небольшой участок, где он мог возделывать земли или оставаться на зимовку. Именно поэтому, когда в начале 20 века большевики ввели политику военного коммунизма и как следствие случился голод, тяжелее всего стало выжить кочующим казахам. В 1925 году ВКПБ Казахстана возглавляет Филипп Исаевич Голощекин. С этого момента положение местных жителей с каждым годом значительно ухудшается. Главной задачей для него была советизация казахов и создание монолитного советского общества. По сути, это означало, что тот, кто хочет влиться в систему, должен быть сначала коммунистом и только потом казахом. Естественно, все это подпитывалось лозунгами о единстве и светлом будущем. Но чаяния местных жителей столкнулись с жестокой действительностью 1928 года, когда в Казахстане ввели политику коллективизации. Повсеместно создавались колхозы, куда сгоняли конфискованный скот, из Москвы устанавливают годовой план по хлебозаготовкам, и на местах он любой ценой должен был быть выполнен. Директива ЦК ВКПБ Сибирскому и Казахстанскому крайкомам от 29 октября 1929 года. Исходя из фактического хода хлебозаготовок, устанавливаем конечный срок выполнения годового плана 1 января. ЦК обязывает вас мобилизовать все силы местных партийных, советских и хлебозаготовляющих организаций в выполнение этой ударной задачи. Секретарь ЦК Иосиф Сталин. Два слова о коллективизации. Что это такое? Допустим, вас зовут Иван Иванов. Всю свою жизнь, каждый день вы впахиваете в поле, чтобы ваша семья выжила. Ваше имущество – это то, что за долгие годы накопили вы, ваш отец, дед и так далее. И у вас есть сосед, Василий Васильев, он пьяница. Сколько вы его помните, основным занятием у него было уничтожение алкогольных запасов. Но вот политическая ситуация изменилась, вся власть советом. Василий вступает в КПСС, и сейчас он важный человек, а вы для него кулак, то есть зажиточный. Почему это у вас есть домашний скот, а у Василия нет? Это же нечестно. Потому, когда создаются колхозы, у вас отнимают все имущество и делят пополам на всех жителей села. Но скот больше не ваш, он общий. Вы можете пользоваться конфискованной скотиной и отдавать колхозу столько, сколько скажут. Вот это и есть коллективизация. Естественно, у алкоголиков и тунеядцев она вызывает счастье и ликование. Именно они и составят костяк большевиков в начальные годы. А вот у основной массы сельских жителей появляются антисоветские взгляды. Кто-то поднимает восстание, кто-то пытается уехать. Шифротелеграмма секретаря Казахского крайкома ВКПБ Филиппа Голощекина о мерах по прекращению антисоветской деятельности пограничного байства кулачества от 12 января 1930 года. Совершенно секретно. Проводившаяся в пограничных районах Казахстана хлебозаготовительная кампания, вызвавшая со стороны баев-кулаков развитие усиленной антисоветской агитации против хлебозаготовок, истолковывая их как конфискацию хозяйств. Байство ведет агитацию необходимости эмиграции в Китай. В целях прекращения антисоветской деятельности просим санкционировать выселение за пределы 100-километровой пограничной полосы всех кулаков. В Казахстане, когда люди увидели, как выглядит эта самая коллективизация в жизни, многие попытались укочевать в Китай, чтобы не лишиться своего имущества. Голощекин докладывает об этом в Москву и выдвигает инициативу отселить всех кулаков подальше от Китая, чтобы те не смогли так легко уйти. Спустя неделю он пишет Молотову о том, что хочет наказать каждого, кто отказывается повиноваться советской власти.
Шифротелеграмма секретаря Казахского крайкома ВКПБ Филиппа Голощекина Молотову о санкционировании ЦК ВКПБ действий по ликвидации кулака как класса от 18 января 1930 года. Строго секретно. В трехмесячный срок ликвидировать находящиеся в разработке ГПУ кулацко-контрреволюционные организации и группировки, выселенных ранее с конфискацией. В районах сплошной коллективизации в двухмесячный срок выселить все кулацкие семьи и семьи явных подкулачников за пределы колхозов на отдаленные земли этих же районов, требующие наибольшего приложения труда. Имущество выселяемых конфискуется, сложные орудия производства полностью отбираются при всяких условиях. Изъять скот, оставив им потребительскую норму. Полностью взыскиваются все денежные платежи по обязательствам и налогам. Причем с кулацких хозяйств, успевших продать рабочий скот и орудия производства в течение истекшего года, взыскивается стоимость проданного имущества. Кулацкие хозяйства облагаются налогами по повышенной шкале. Решительно воспретить землеустройство кулаков, самовольно переселяющихся, как внутри областей, так и прибывших извне. ЦК КПСС волнует исключительно отчетность. Нужно выполнить пятилетку и догнать Запад, потому не имеет значения, каким путем коммунисты на местах будут выполнять поставленную задачу. Но даже получив позволение на использование всех доступных методов, Голощекину не удается исполнить намеченные цели, и летом следующего года ему пишет Сталин, где указывает на недостаточную активность. Шифротелеграмма Сталина первому секретарю Казахского крайкома ВКПБ Голощекину о вывозе хлеба из глубинных пунктов от 1 июля 1931 года. ЦК предупредил персонально вас об угрожающем положении с хлебными запасами, особенно в июле. Не глядя на это, вы не выполнили директивы ЦК, оставляя в глубинных пунктах 64 тысячи тонн хлеба. Повторно ЦК обязывает вас в декадный срок вывести весь остаток глубинного хлеба. Секретарь ЦК Иосиф Сталин. В качестве ответных действий Голощекин взвинчивает темп и запускает новую волну давления на население Казахстана, что выливается в массовый отток местных жителей во все соседние области. Откачевка казахов была настолько масштабной, что это замечают даже в Москве, о чем и сообщает Голощекину. Шифротелеграмма Молотова первому секретарю Казахского крайкома ВКПБ Голощекину об откачевках казахов на Среднюю Волгу от 20 августа 1930 года. Хатаевич сообщает о большой откачевке казахского населения на Среднюю Волгу, достигающей 100 тысяч человек, что дезорганизует хлебозаготовки, вызывает конфликты с местным населением. Жители южной и восточной части Казахстана пытаются найти спасение в Китае. В нескольких областях уходит до половины всего населения. Коллективизация и, как следствие, депопуляция казахских степей все больше напоминает стихийное бедствие. Спецсправка секретно-политического отдела АГПУ об эмиграции из Казахстана в Китай. В пограничной с Китаем полосе Казахстана в связи с допущенными при проведении различных кампаний перегибами, перебоями в снабжении населения промтоварами, усилившейся активностью антисоветских слоев населения, наблюдается широкое развитие эмиграционных настроений и многочисленные откачевки коренного населения в Западный Китай. Наблюдаются тенденции к дальнейшему росту откачевок. Было установлено, что в отдельных районах откачевало в Китай более 1/3 всего населения. Развитие откачевочного движения в значительной мере является результатом допущенных при проведении различных кампаний перегибов. Особенно большое значение имеют перегибы и ошибки, допущенные при скотозаготовках. Скотозаготовки сопровождались грубым произволом властей, требовавших сдачи скота от населения под угрозой штрафов, судебных репрессий, арестов и так далее. Выявлено много случаев, когда у бедняков отбиралась последняя скотина. ЦК ВКПБ высылает комиссию в Казахстан для того, чтобы лично убедиться, что все идет по плану, и ознакомиться с методами введения коллективизации. По итогу этой поездки составляется объяснительная записка, где мы можем увидеть сложившуюся ситуацию. Объяснительная записка и выводы комиссии ЦК ВКПБ по обследованию совхозов в Казахстане от 9 ноября 1931 года. Работа обследованных совхозов как зернотреста, так и других систем характеризуется преступной бесхозяйственностью, в результате чего имели место большие потери зерна при уборке, обмолоте и перевозке,
расхищение зерна, разбазаривание его на обмен и в уплату за работу колхозникам, незаконная раздача зерна местным организациям, списывание в отходы годного для продовольствия зерна и расточительное расходование на продовольственные нужды. Правление совхозов других систем, а также крайком ВКПБ, планов сдачи зерна по совхозам не устанавливали, а давали директиву использовать все зерно на покрытие местных нужд и общекраевых потребностей. Мало того, что коллективизация оказалась слишком тяжелой ношей для обычных людей, так еще имели место массовые случаи хищения и дележки имущества между коммунистами на местах. Как вы понимаете, и от действий Москвы, и от саботажа в Казахстане по итогу за все платили ни в чем не виновные люди. Давайте изучим схему взаимоотношений между всеми участниками событий тех лет. Итак, есть московский ЦК во главе со Сталиным, и ему дела нет до того, каким путем и какими способами в областях будут действовать местные коммунисты. Для них имеет значение лишь выполнение плана. Задачи по хлебозаготовкам и животноводству высылаются в областные ЦК. Оттуда они уже поступают в каждый колхоз, поселок или аул. Нужно понимать, что на каждом этапе существует большое количество тех, кого волнует исключительно личная нажива. А потому, когда у казахов отнимается скот и имущество, то даже до областного ЦК мало что доходит. Голод все больше увеличивался в масштабе, а план по хлебозаготовкам казался все более невыполнимым. Голощёкин взывает Москву о помощи, но ему отказывают. Протокол номер 79 заседания Политбюро ЦК ВКПБ от 8 декабря 1931 года. О плане посева по Казахстану на весну 1932 года. ЦК исходит из того, что никакой семенной помощи из государственных ресурсов Казахстану не может быть оказано, и что крайком должен обеспечить посевы целиком за счет своих собственных ресурсов. Понимая, что помощи из Москвы не будет, Голощёкин взвинчивает темп коллективизации, и маховик насилия вызывает ответные действия населения. Шифротелеграмма секретаря Казахского крайкома ВКПБ Голощёкина Сталину о внутрикраевой высылке кулацких байских хозяйств от 27 февраля 1932 года. Строго секретно. Кулачество и байство, не выселенное из районов сплошной коллективизации, а также в других районах значительно коллективизированных, проявляет активную борьбу, выражающуюся в расхищении семян, уничтожении тягловой силы, поджоге, убийствах. По линии ГПУ учтено 31 тысяча кулацких хозяйств. Крайком просит разрешить выселение 15 тысяч хозяйств с расчетом размещения в организованных спецпоселках внутри края. Естественно, что от этого ситуация лучше не становится, и население все больше голодает. В Москву из Казахстана обильным потоком высылаются сообщения о нехватке еды и необходимой помощи. Все, кто могут покинуть Казахстан, не упускают момента воспользоваться такой возможностью. Телеграмма первого секретаря Казахского крайкома ВКПБ Голощёкина Сталину о необходимости дополнительной продовольственной помощи Казахстану от 7 марта 1932 года. Продовольственную помощь просим дополнительно 1 миллион ржи, 1,5 миллиона проса. До сих пор назначенная ранее продпомощь не завезена. Уже сейчас вследствие недостатка снабжения работники районов, специалисты рабочие разбегаются. Просьба не допускать урезки. В конце концов, уже 27 мая Голощёкин пишет Сталину, что выполнение плана по хлебозаготовкам абсолютно невозможно из-за массового голода. Шифротелеграмма первого секретаря Казахского крайкома ВКПБ Голощёкина Сталину о размере хлебозаготовок от 27 мая 1932 года. Совершенно секретно. Выполнение постановления ЦК от 25 мая о заготовках 1 миллиона пудов хлеба в условиях исключительно напряженного продовольственного состояния в селах и аулах абсолютно невозможно. К началу июля уже было очевидно, что голод в Казахстане становится стихийным бедствием. Постановление Бюро Казахского крайкома ВКПБ о массовом голоде в Казахстане от 2 июля 1932 года. Отмечая наличие крайне острого продовольственного положения в значительном количестве районов Казахстана. Массовые случаи голодной смерти, острой голодовки, распространение эпидемических заболеваний, детской беспризорности. Крайком указывает обкомам и райкомам
что борьба с этими явлениями, принявшими широкий характер и вызывающими недовольство среди трудящихся, особенно казахов, становится теперь первостепенной политической задачей. В результате острых продовольственных затруднений имеет место распространение эпидемий сыпного тифа в Восточно-Казахстанской, Карагандинской и Актюбинской областях, черной оспы в Актюбинской области и авитаминоза в Алма-Атинской области, что грозит к осени превратиться в массовые заболевания населения города и деревни. Но в гуще эпидемии массового голода отдел безопасности ОГПУ, чуть позже вошедший в состав НКВД, видит в этих событиях национальный элемент. Из доклада политического отдела становится понятно, что конфликт между властями и местными жителями все больше становился межнациональным, так как большую часть коммунистов на местах составляли не казахи, а делегаты из Москвы или активисты из числа заселенных людей в годы колонизации Казахстана. Вместе с тем, основная часть голодающих были местные казахи, именно для них коллективизация оказалась наиболее ощутимой и болезненной. Приложение к спецсправке секретно-политического отдела ОГПУ об антиколхозном движении и голоде в Белоруссии, Казахстане, Украине и в отдельных районах СССР от 20 июля 1932 года. Казахстан принадлежит к числу наиболее неблагополучных районов Союза. Основная причина этого – острейшие продзатруднения, принявшие в ряде районов характер голода. На 1 июля продзатруднениями охвачено 74 района. В этих районах с начала года зарегистрировано 8276 случаев голодной смерти и 12969 опуханий. Голодающие питаются падалью, зарегистрированы случаи людоедства. В связи с голодом массовые размеры приняли откачевки населения в другие области Союза и за кордон. С 1 декабря 1931 года по 1 марта 1932 года количество хозяйств в крае уменьшилось на 237 600. Число колхозов из 6397 уменьшилось на 1500 с количеством состоявших в них 110 тысяч хозяйств. Из Казахстана по неполным данным откочевало в Среднюю Азию, ЗСК, Урал и другие районы до 100 тысяч хозяйств. В то же время в Китай эмигрировало свыше 40 тысяч хозяйств, 70–80% которых составляют бедняки, середняки и колхозники. В отдельных пограничных районах в Китай ушло до 1/3 населения. Под влиянием агитации антисоветского элемента и родовых авторитетов за границу эмигрировали нередко целые колхозы, угоняя весь скот и увозя имущество. Отмечается нарастание проявлений национального шовинизма среди казахов, усиленно разжигаемого антисоветским элементом аула, использующего острейшие продзатруднения в Казахстане в агитации против русских колонизаторов. Усилению национального шовинизма способствует в свою очередь и участившееся проявление великодержавных выходок со стороны антисоветского элемента против казахов. Причем проявления великодержавничества отмечены даже на предприятиях, в совхозах, в соваппарате и особенно в районах откачевок казахов. В отдельных районах отмечены факты форменной травли казахов антисоветским элементом из русских. Особенно опасную форму погромного характера принимают усиленно распространяемые антисоветским элементом слухи о людоедах-казахах с призывом к расправе над людоедами. Зафиксированы отдельные случаи попыток антисоветского элемента спровоцировать самосуды над казахами-людоедами. Беженцы деморализующе действуют на колхозников разговорами: «Мы поели лошадей и собак, вам тоже придется испытать. У нас был урожай неплохой, но мы раньше вас коллективизировались, и нас взяли в оборот». Нельзя сказать, что вина за массовый голод лежит исключительно на коммунистической власти Казахстана во главе с Голощёкиным, так как в Москву постоянно докладывали о ситуации на местах. В том числе лично Сталин знал обо всех масштабах бедствия из докладных записок и отчетов. Докладная записка заместителя председателя СНК РСФСР Рыскулова Сталину о мерах по восстановлению животноводства в Казахстане от 6 октября 1932 года. Прошу вас учесть и обратить внимание на приводимые справки о действительных размерах огромной убыли скота в одной из его основных баз. В Казахстане, где в скотоводство упиралась большая часть благосостояния 3,5 миллионов казахского населения. Поголовье скота в Казахстане с 32 миллионов голов в 1928 году сократилось к данному времени до 5 миллионов голов,
то есть на 83%. Как раз после директив ЦК об исправлении искривлений в ходе коллективизации происходит сокращение скота на 55%, а по СССР сокращение за то же время 16%. Это сокращение связано было наряду со злостным убоем скота баями, с перегибами и в том числе с перегибами по коллективизации. Много наделали тут вопреки воле крайкома перегибщики в районах. Было недавно событие в Чубартавском районе, где районные руководители творили насилие над казахским населением, присваивали имущество населения, расхитили 4400 голов скота, 346 пудов хлеба и денег и убили председателя райрик товарища Масыргапова, его жену и спутника за то, что товарищ Масыргапов разоблачил преступную работу этой компании. На одно хозяйство приходится 2-3 головы скота. Величина убыли бросается в глаза, если учесть, что в 1929 году приходилось на одно хозяйство около 35 тысяч голов скота. В большинстве колхозов идет дальнейшая убыль скота вследствие хищения, убоя и краж. Последние носят массовый характер со стороны части самих колхозников, которые рассматривают скот обобществленный как скот казенный. Таким образом, большинство казахских хозяйств никакого скота в единоличном пользовании уже не имеют, а у кого имеется этот скот, то последний неизбежно в эту зиму будет уничтожен. Поэтому многим казахам просто не из чего начать разводить скот, отсюда значительная часть казахских трудящихся очутилась сейчас в тяжелом положении. Голодные казахи массами скопляются около промышленных пунктов и не могут пристроиться и нарушают нормальный ход работы этих промышленных пунктов. Также скопляются казахи к линиям железных дорог, особенно по северу Казахстана, распространилось нищенство, особенно детей, немало случаев убийства и грабежей на почве голода. По контрольным цифрам второй пятилетки, к концу 1937 года у казахов скот доводится до 3 миллионов голов или 12% того поголовья скота, которое казахи имели в 1929 году. Таким образом, Казахстан потерял свое значение первого животноводческого района в СССР. Сейчас в нашем обществе наблюдаются попытки обелить советскую власть и Советский Союз в целом. Якобы каждый, кто недоволен общим наследием, является ставленником Запада и все в этом духе. Потому для фанатов советской эпохи будет лестно слышать, что не все коммунистические деятели участвовали в этом злодеянии. Были даже те, кто имел смелость сказать Сталину о необходимости снижения давления на казахов. Одним из тех немногих был Михаил Кахиани, осудивший политику Голощёкина, но в Москве заняли позицию последнего. Шифротелеграмма секретаря казахского крайкома ВКПБ Кахиани Сталину о необходимости избирательно применять репрессивные меры в Южном Казахстане от 20 ноября 1932 года. Строго секретно. Возвратившись из поездки по Южному Казахстану и ознакомившись с решением и директивой крайкома от 11 ноября по хлебозаготовкам, считаю необходимым сообщить ЦК о своем мнении. Я не согласен с некоторыми пунктами директивы крайкома. Считаю нецелесообразным и неправильным распространение методов и репрессивных мероприятий, аналогичных принятым по Кубани, на некоторые казахские колхозы и некоторые казахские районы с полукочевым населением. Считаю неправильным опубликование во всех областных газетах телеграфной директивы крайкома за подписями Голощёкина и Исаева с указанием части репрессивных мероприятий. В частности, опубликование в печати пункта о возможности постановки вопроса о высылке из пределов края в северные области, заселение их поселков другими колхозниками из других краев. Шифротелеграмма первого секретаря крайкома ВКПБ Голощёкина Сталину о репрессиях при проведении хлебозаготовок от 21 ноября 1932 года. Строго секретно. Крайком считал вполне правильным после получения телеграмм ЦК от 8 ноября применить в отношении отдельных районов и колхозов аналогичные меры, какие были указаны в телеграмме. Крайком признает свои ошибки, что своевременно не довел до сведения ЦК о принятых вышеуказанных мерах. Ввиду создавшегося положения с телеграммой в ЦК Кахиани и имея в виду, что мы вступили в наиболее трудный период заготовок, Крайком просит ЦК дать свое решение по этому вопросу. Шифротелеграмма Сталина руководству Казахстана о необходимости репрессий в ходе хлебозаготовок от 21 ноября 1932 года.
строго секретно. Шифровка Кахиани с выражением недовольства по поводу последних распоряжений Совнаркома и Крайкома Казахстана по линии хлебозаготовок получена. Оценка товарища Кахиани при других условиях была бы правильна, а при данных условиях совершенно неправильно. Товарищ Кахиани не учитывает, что за последние пятидневки хлебозаготовки в Казахстане падают скачками и ведут к фактическому прекращению заготовок. И это несмотря на то, что план заготовок максимально сокращен. При таких условиях задача состоит в том, чтобы ударить в первую очередь по коммунистам в районах и ниже районов, находящимся целиком в плену мелкобуржуазной стихии и скатившимся на рельсы кулацкого саботажа хлебозаготовок. Понятно, что при этих условиях СНК и Крайком не могли поступить иначе, как перейти на рельсы репрессий. Хотя, конечно, дело репрессиями не может ограничиться, так как необходима параллельно широкая и систематическая разъяснительная работа. Михаил Кахиани взывает к Сталину, указывая, что Казахстан – это не Кубань, и здесь совсем иная ситуация, а значит, нужно учитывать особенности населения и местности. На следующий день Голощёкин также пишет Сталину и сообщает, что жесткие методы нужны для достижения намеченных пятилетним планом целей. Сталин, ознакомившись с мнением обоих, дает понять, что позиция Голощёкина для него ближе, и жестокость является необходимостью. Если мы видим, что лично Сталин и по сути все винтики советской власти, не считая исключений, были апологетами насилия над собственным населением, то откуда тогда все эти любители ванильного Советского Союза, где была вкусная колбаса и счастливое детство? Все дело в том, что документы, показанные в этом видео, до этого момента находились под 10 замками в отделах НКВД и были опубликованы лишь последние несколько десятилетий. Обычные жители Советского Союза понятия не имели, что там было в Казахстане, ведь Гугла тогда тоже не было. Зато были официальные выступления на пленуме ЦК ВКПБ, где люди слышали, как все у нас замечательно и что вот-вот наступит всеобщий коммунизм, а весь негатив списывался на действия агентов, шпионов и иных мифических сущностей. Из выступлений Голощёкина на объединенном пленуме ЦК и ЦК ВКПБ от 7 января 1933 года. Те итоги, те огромные сдвиги, которые дают проведение пятилетки в Казахстане, являются ярким показателем, как на основе разрешения основных задач пролетарской диктатуры разрешается задача в отношении бывших угнетенных национальностей. Является ярким показателем правильно последовательного проведения национальной политики нашей партии. Эти итоги являются ярким показателем, бьющим по оппортунистам и националистам против их контрреволюционной клеветы, выпячивающие отдельные отрицательные явления, которые неизбежно появляются в очень сложных процессах, происходящих у нас в Казахстане. Это основной метод националистов в борьбе против линии партии, против социалистического переустройства казахского аула. Мы можем смело утверждать, что полуфеодальные отношения в казахских аулах уничтожены, нанесен сильнейший удар по пережиткам родовых отношений. При помощи пролетарского государства мы провели и проводим оседание казахского населения. Сейчас от любителей Советского Союза все чаще можно услышать, что голод не был искусственным, а это лишь последствия засухи или иных естественных явлений. К большому удивлению десятилетних фанатов Сталина, сам Сталин считал иначе, о чем и заявил на том же пленуме в заключительном выступлении. Из выступлений Сталина на объединенном пленуме ЦК и ЦК ВКПБ от 7 января 1933 года. Главный недостаток нашей работы в деревне за последний 1932 год состоит в том, что хлебозаготовки прошли у нас с большими трудностями, чем в предыдущем году. Объяснить это плохим состоянием урожая никак нельзя, потому что урожай у нас был в этом году не хуже, а лучше, чем в предыдущем. В 1932 году хлеба у нас было в стране больше, чем в 1931 году. И все же хлебозаготовки прошли у нас с большими затруднениями. Лицо классового врага изменилось за последнее время, изменилась тактика классового врага в деревне. Враг понял изменившуюся обстановку, перестроился, перешел от прямой атаки против колхозов к работе тихой сапой. Чтобы разглядеть такого ловкого врага и не поддаться демагогии, нужно обладать революционной бдительностью, способностью сорвать маску с врага и показать колхозникам его контрреволюционное лицо.
Только спустя 2 года ЦК ВКПБ согласился снизить план по хлебозаготовкам для голодающих областей. Постановление Политбюро ЦК ВКПБ об уменьшении плана хлебозаготовок из урожая 1932 года в Украине, Северо-Кавказскому краю, Уральской области и Казахстану от 12 января 1933 года. Уменьшить годовой план Украине на 28 миллионов пудов, Северо-Кавказскому краю на 2 миллиона пудов, Уральской области на 500 000 пудов и Казахстану на 500 000 пудов. Предупредить секретарей крайкомов, обкомов и ЦК Нацкомпартии районов, до настоящего времени не выполнивших годового плана хлебозаготовок, о том, что сроки выполнения являются окончательными и никакому пересмотру не подлежат. К этим срокам годовые планы должны быть выполнены во что бы то ни стало. В докладах описывались действия чиновников на местах по отношению к местным жителям по всему Союзу. Из докладной записки секретариата председателя ЦИК СССР Калинину о разрушении хозяйственных построек и жилых домов, конфискованных у крестьян от 17 апреля 1933 года. В секретариат пред ЦИК СССР поступают жалобы на разрушение жилых построек в качестве репрессий за невыполнение твердых заданий по заготовкам и налоговых платежей. Наше внимание во всех этих делах, кроме прямого беззакония, когда разрушаются постройки середняцкой части села, привлекает безобразное явление политически вредного, грубо бесхозяйственного и просто вредительского отношения к постройкам, пусть изъятым у единоличников, тем паче теперь, значит, ставших государственным имуществом. В избах разрушаются полы, выламываются двери, выставляются рамы, сдираются крыши и стоят они полуразрушенными, пустыми, обесцененными, вызывая этим законное возмущение крестьян, или же по дешевке продаются на слом и увозятся куда-то на топливо. Наиболее циничным является то, что даже в месяцы массового голода часть помощи даже не доходила до людей из-за масштабных хищений и махинаций. Спецсообщение секретно-политического отдела АГПУ СССР о злоупотреблениях и хищениях при распределении продовольственной помощи в Казахстане от 7 июля 1933 года. Совершенно секретно. Общее количество нуждающихся в продпомощи со стороны государства по 104 районам Казахстана превышает 206 тысяч человек, данные официальные. Проверкой хода распределения отпущенной продпомощи нуждающимся выявлены многочисленные факты злоупотреблений и хищений со стороны районного и аульного лжеактива. За период с декабря прошлого года учтено расхищенного хлеба свыше 86 тысяч пудов или свыше 20%. В ряде случаев руководящие работники района проявляли бездеятельность, срывали переброску хлеба в нуждающиеся аулы. Способствовали и сами непосредственно принимали участие в разбазаривании и хищении продпомощи. Председатель Сатканов, руководивший распределением продпомощи нуждающимся, в течение 17 дней задерживал отгрузку хлеба в голодающие аулы. В результате в 2 аулах от голода умерло около 70 человек. На почве продзатруднений в ряде районов наблюдается развитие болезней, смерти от голода. За период март-май по краю зарегистрировано до 7 тысяч голодных смертей. Кто является ответственным за эти действия? На ком лежит вина за массовый голод и, как следствие, болезни и эпидемии? Почему в Москве звучали лозунги о великом светлом будущем в тот момент, когда миллионы соотечественников буквально погибали от голода? Ответов нет и не могло быть, так как упоминание или обсуждение голода в Советском Союзе являлось табу, вплоть до начала политики гласности. А к тому моменту, как эти сведения стали доноситься до общественности, уже ни участников, ни свидетелей этих событий не осталось. Казахи этот голод часто называют Голощёкинским по имени главного ответственного лица в Казахстане в те годы. Он, безусловно, является исполнителем, но не он один. Как вы увидели сегодня из документов, вся коммунистическая система власти отлично понимала масштабы бедствия и ясно отдавала себе в этом отчет. Сталин, находясь в Москве, знал обо всех деталях голода в Казахстане и лично писал о необходимости жестких действий по отношению к населению. К тому же не стоит забывать и о вкладе коммунистов на местах. Даже мелкие главы колхозов, имея лишь небольшое влияние в масштабе целой системы,
И те из-за личной жадности, алчности и жажды наживы становились участниками уничтожения голодающих. Потому, несомненно, вся советская система была гнилой по своей сути, не считая отдельных личностей, составлявших исключения. Но из них мало кто дожил даже до войны. Когда велось следствие по делу Бухарина, в своих показаниях он упоминал действия Голощёкина, будучи свидетелем его политики в Казахстане. Хотя его он называет лишь исполнителем воли Москвы. Дополнительные показания Николая Бухарина от 26 августа 1937 года. Как раз в данный период ко времени моего пребывания в Ташкенте, в Казахстане благодаря головотяпской политике Голощёкина было массовое разорение казахов. Чрезвычайная смертность, голодовка, и толпы беженцев шли из Казахстана куда глаза глядят, в том числе в Узбекистан и в частности в Ташкент. В связи с этим явлением, которое как факт было у всех на устах, у меня с Икрамовым и начались политические разговоры. При этом Икрамов, возмущаясь политикой Голощёкина, в более мягкой форме касался общепартийной линии, политики партийного руководства. Высказывал ту мысль, что одно не может быть оторвано от другого, и что, следовательно, в самой линии партии есть органический порок, раз она в таком объеме приводит к столь чудовищным результатам. За Голощёкина, мол, отвечает Политбюро. Голод в Казахстане, на Кубани и в Украине называют голодомором. Неужели это так важно? И в чем основное отличие этих двух понятий? Лишь в одном. Голод – это явление естественное, что случилось вследствие независящих от человека обстоятельств. А голодомор – это искусственное создание условий для голода населения с целью его уничтожения или же навязывания ему своей идеологии. Коммунистическая власть использовала любые методы для советизации населения. Кого-то выселяли, кого-то убивали, а кого-то заставляли голодать. Стоит дополнить, что чаще всего национальность для нее не имела большого значения. Ты либо коммунист, а значит наш, либо нет и подлежишь советизации. Сегодня вы увидели лишь малую часть документов по этой теме. Я не хотел сильно затягивать видео, потому показал только общую суть. Если же вы находите эти события важными и хотели бы увидеть больше подобных постановлений, докладов, отчетов по случаю голода в Казахстане, то не забывайте поставить лайк и написать об этом под видео. Это очень важно для YouTube, и как следствие я пойму, что стоит сделать еще один выпуск. Подписывайтесь на канал и высылайте это видео как можно большему количеству людей. Для тех, кто хочет внести свой вклад в наше общее дело, существует возможность помочь каналу финансово или же стать постоянным спонсором. Все ссылки в описании под видео. А на сегодня у меня все. Мир вашему дому.